как приготовиться на случай зомби апокалипсиса. Точнее, я уже приготовился на случай зомби апокалипсиса. Сначала нам понадобится большой рюкзак. Да, ну, в данном случае у меня вот такой у В есть боковые карманы вот эти. Вот. Есть вот этот кармашек, вот тоже большой довольно. Тогда всякие патроны И вот этот большой, как бы главный. И вот сюда, вот сюда мы его можем взять. И вот можем от, вот это убрать. Вот эту штучку. И еще его туда положить. Место в нем. За глаза. вот. у нас. Я туда буду, когда доставать войны, это буду складывать. Следующий у нас броня. Это у нас на коленке да, вот это на соленнике. Будут они выглядеть у нас вот так вот. Я не буду одевать. Вот. вот Ладно, вот так будут. Только растём. Вот они на локотнике. Они будут выглядеть у нас вот так. И вот перчаточки будут выглядеть вот так ну, ну следующий у нас будет тип оборот вот такая мышка мы ну, оттуда будем доставать но ну, снимаем предохранитель вот этой нет. И всё. вот немножечко, немножечко. Чтобы закрыть, нажимайте на эту кнопочку вот так. Вот видите. На нее нажимаете. Открывайте все. Чтобы открыть его. Все. Только когда вы его ложите туда. Ну сейчас надо отпаковываться. Я думаю, на предохранитель не надо ставить. Но а пока его сейчас нету, поэтому лучше поставить. Вот. Предо... Вот он снял предохранитель, открывается. Вот я его на... В... Ну, на предохранитель поставил, не открывается. Не хочет. вот такой вот чехольки для меня. Это можно положить в бак. Хотя вы это будете, я думаю, носить в туалет, чтобы когда вы по большому, по маленькому его надо будет с собой все равно. Следующего нас типа вот такого наборчика маленького. Думайте, что там за фигня, типа да. Открываем. Вот ножик. Это вот. море. Открывашка. Вот ложка. Вот вилка. Какой розовый Да, я опять контору спалил, Нет, спалил контору прямо сейчас. Кстати, вот такой вот резиновый мешочек у него. Э, не знаю, может быть силен. Ну вот если даже поход или на войну то вот этот его тоже лучше брать. И ну, так, тоже зомби апокалипсис. Потому что он маленький, занимает очень мало места. И ножик, и вилка, и ложка, и открывашка, все в одном маленьком-маленьком наборчике. Вот его тоже советую брать. Его я положу тоже вот сюда. У нас там уже и ножик, и вот это. Следующее у нас идет вода. Как же без нее? Такой раз, открыл, попил, закрыл. Но это не фляга. Фляга была бы лучше, конечно. Я с вами согласен. Но фляжки нету. Мы ее положим вот в этот карман. И противогаза тоже нету. Хотя был. Понадобится надо держать их в сухом месте. Или воду не принесена, а то они могут так И галка, вот, вот работающая. тоже вот есть. Ну, вы понимаете, она не будет сейчас напрягать их. Хоть я умею. Я умею. Нет, там не подписи. Вот И тоже надо держать в сухом месте. Вот. Подписи зажигалки. Мы положим в одно место. Ну, положим вот туда, рядом с водой. Хотя воду тогда переложим. Вот туда мы его положили. Закрываем. Там у больше ножницы. Я думаю, не нужны будут они. Например, ткань нашли. Надо разрезать на что-то. Разрезали. Все. Я думаю, нормально. Куда-нибудь их положили. Тоже в боковой карман. Ну, довольно нужна штука в зале апокалипсисе. Вот. Обычный, самый обычные скотч. Мы его ложим вот сюда. А теперь у нас переходит еда. Но это если вы кукурузу в не сильно такой уж и радиоактивной зоне можете поесть. А если сильно радиоактивная, то мне не, не, не советую. Они могут через эту бумажку просить. А так вот. Я мы положим вот сюда. Там у нас уже есть все вода и кофе. Ну и все, у нас идет. Это ну, тоже не для радиоактивных зон. Это, ну, не для радиоактивных зон. Это у нас Каша для куле. Ну мы ложимся у меня у нас идет такая овсянка. Вот И следующий. это уже гречневая каша. Ну, Следующее вот такой вот клей. Можно взять побольше. Я вам положу вот лимончик. Вот самый обычный лимон. Это, например, взяли вы фрукты, разрезали лимон, сок выдавили, и тогда они не будут так сильно пропадать. Следующий у нас сыр плавленый. Тоже не в радиоактивных зонах, потому что упаковка, ну, так себе. рыба лосось лосось вот мы его положим уже в лосось который лосось положим просто вот ну, мне как-то опасть больше нравится. Но вроде кинзы зоне и шпроты тоже ну, могут уехать. С ними Следующее. Шпроты. Опять. Не влезает Но все равно больше. Следующее у нас. Следующее. Скалу. Комбурия. Тоже рыба, короче. Комбри. Вс, кушка. у меня такая, что мне не хватит нет, на Да нет, богу он похорон, когда что-то порвал. Не, ноги ну, если туда ловить не стоит. Ноги ну, если куда бы положить тогда, чтобы ничего у вас не порвали. Ну, если вы ложите, короче, вверх вот так вот, чтобы не было вверх. Лекарство. Это у нас, короче, это эластичный бинт. И мы, например, вы ногу себе растянули, порвали мышцу или сломали кость. Если кость сломали, то временно можно просить. Если растянули, то просто берете вот этот минимальный. Мы это, это положим вот туда. И поломаем там маленько, изменяем все это. Ну и супермаги. Но это если вы съели, не то, короче, пьете это, таблеточку, водичку выпили и все. Ну, не сразу это подействует. Следующее это анальгин. Ну, это как бы обезболивается. Например, зуб болит, съели таблеточку с водой, запили и все. И должно пройти через Мы это положим тоже Следующее у нас ацетиловая кислота. Но это если у вас голова, не голова, темп температура. Болезнь, ну, температура, короче, у вы. вы ее взбиваете, вот водичку, которую у там есть и должно через некоторое время стать лучше. Тоже их положим вон туда. Следующая вот у нас это шприц от спины. Если у вас например, болит спина, вы вот эту штучку отламываете, берете шприц и иголку туда выкачиваете. Ну, вот эту штучку. Вот эту короткую. то что внутри выкачиваете тут Там и вот потом к себе комнату. И у вас тогда через некоторое время должна пройти стена. Да, градусник. Что Пришли? Сразу говорю, если разобьете, то можно или бежать куда подальше. Так, цитрамон. Это температура у вас, да? Ой, голова болит, и вы ее пьете с водичкой и через некоторое время пройдет. Сразу говорю, я напоминаю, что, что тут так много так просто eso... Это маска, простая маска, например, Винбокс какой-нибудь пыль или вы поняли маску. Или, например, дым какой-нибудь от а какой-нибудь бани плохой. Например, наших соседей. Во. Все кончилось. Я сейчас это все примерю на, на на коленнике. Все одену, все и вам покажу. Я буду одевать при вас, не будете, я не умею делать фотошоп, фотошоп. Вроде бы все разные. Вроде да, вроде бы все разные. Так. Вот. Все мы туда сложили. Вот такой же. Так, все? Тяжеленький. Ну, вам придется это Сейчас я делаю все вот это. кому для начала на снимет перчатки. Справа говорю, я на молокожнике на мог, могу не одеть, потому что мне надо помощь, чтобы одеться. Конечно, прошу не, туда, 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 туда. не надо мне там снимать. Один, три, один, один. Вот. Сейчас буду одевать второй. Если у меня плохо слышно, то извините, я один надел. Вот так вот. Я говорю, не смогу одеться, И плюс с ними молокотники не надевать, мне будет неудобно. Например, какие-нибудь резкие движения Ну Опа тут.

так, на локотнике я показывала, как буду говорить, надо говорить громче мне. Вот так. Какой-то какой-то изюминки не хватает. Вот! И вот это был весь обзор. Малокофе, таблетки, наполинники, новики, еда. Ну и все, по целью. Всем пока! С вами был Русик. Подписывайтесь, ставьте лайки, большие-большие-большие большие. Пишите комментарии. Ну до новых встреч. Бай-бай!